Вашим близким и родным. Здоровья, радости и счастья желаем мы вам в Новый год, чтоб ни тревоги, ни напасти не сторожили у ворот, чтоб солнце ласково светило, сбывалось все, что сердце ждет, и просто, чтоб отрадно было всю вашу жизнь, как Новый год. Самое главное, чтоб ваши дети всегда вас радовали и не огорчали. А наши дети подготовили замечательный новогодний праздник. Прошу вас выключить свои сотовые телефоны, приготовить ладошки. И встречаем наших уже совсем взрослых детей группой «Вырастай-ка». Thank you.
сегодня всех собравшихся гостей. С Новым годом, с Новым годом, с новой радостью для всех. Пусть звенят под этой елкой песня, музыка и смех. Это радостное чудо, с нетерпением залился звезды, шарики, повсюду елка в праздничной красе. На ветвях ее блестят новые игрушки, ярко звездочка горит на ее макушке. Бьют часы 12 раз, мы желаем загадать Новый год, который раз вместе с елочкой. Вот нам пришел сегодня паник елки и зимы. Этот паник новогодний с нетерпением ждали мы. Если часто более южным зимний паник нам идет, так давайте скажем, нужно. Здравствуй, здравствуй, Новый год! Будешь?
Ну что, Снегурик, улыбнись и послушайте Снегурочка и Фея, присаживайтесь, конфетки расскажут нам стихи. Женя и Настя, выходите, расскажите стихи. Леди Настя, речь учится, зимушка зима. Ветер крыльями стучит, сосны и дома. Отлетают крылья парки, снежные призвуки. А за тобой лесной. Присаживайтесь. Декабрь год ведет к концу, зима ведет лицо, морозом студит, колким не за горами Новый год, и парень в гости к нам придет, подарками и елкой. Вместо глаз угольки у нас. Лайк вышел, как же мой, но со стороны с головой, за усы не тени и соломинка фаны, длинные, блестящие, точно настоящие. Мария, садись. Покушиться я как хочет, лететь от Новый год, я капуститься хочет, а ветер у меня не тает, и ветер отелевый. Сократ и Данил. Сократ и Данил. Yeah.
не позвали на красоту неземную на праздник. Я не знаю, что с вами делать. Ну-ка, что здесь за смех? Разгоню, как сейчас всех метелкой. Будете знать, меня долго помнить. Ах, погоди, старая баба-яга, сейчас придет нам Дед Мороз. А, старая, вы чё, эта женщина, бессмертная совсем? Да я самая прекрасная молодая. И ваш Дед Мороз не придет. Понятно? И подарки вам не принесет, и даже не ждите. Почему к нам Дед Мороз не придет? Он же обещал. Ой, да что ты, деточка, обещал, не всем обещали подохерить. Потому не придет, потому что я его обхитрила, на большой замок закрыла. А ключи? У меня. Понятно вам? Идите и не ждите никого. Я буду здесь у вас на празднике. Что же делать? Как же быть? Надо что-то придумать. Вы да ничего не придумаете, господи, что тут думать? Встречайте меня красоту. Она же весь нам праздник испортит. Не знаю, когда выдать. А я когда, кажется, придумала как. Тогда Дед Мороз не придет? Не-а! А мне кажется, он уже пришел. Да что ты? Где это? Что он? Где это? Где? Let's go.
подарки. Это за праздник, пой без
всегда, конечно, веселая. Ну что, бабушка, справились? Ну прям вообще раздобрили меня. Прям хочется все отдать, конечно. И нате. Как от сердца отрываю. Извините. Дед Мороз. А я сейчас посмотрю, как вы без меня справитесь. Слышите, это голос Деда Мороза. Крикнем дружно. Милый дедушка! Год промчался, словно час. Какой? Я и не заметил. Да какой-то. Нормальный. Нормальный. Какой-то странный Дед Мороз. Что странного? Борода есть? Есть. Мешочек есть? Есть. А что тогда? Шубка есть? Есть. А что ж тогда тут странного, внученька моя? Ну, мы вам проверим, Дедушка Мороза. Поиграем в игру «Шарики-фонарики». Ох, я не смогу играть. Ну, только и золотые становились. Так, а Мороз у нас впереди. Мы там висим шарики, а потом фонарики. Наверное. Ага. Спасибо. Пошла у кого-то.
Настоящего Деда Мороза привезите! Да, я уже замерз прям. Из глухой, дремучей чащи, где стоят в сугробах ели, где бураны и метели, где леса дремучие, а снега сыпучие. Здравствуйте! Здравствуйте! Ой, как громче! Громче! А это еще кто такой? Ты кто такой? Дедушка Мороз! Вот, ребята, это Дед Мороз? Нет! Или я Дед Мороз? Нет! А ну-ка, признавайся. Нет. Я Дед Мороз. Признавайся, нет, кто такой? Дед Мороз. А? Ой, ну ладно уж, ладно, признаюсь. Я не Дед Мороз. Да я уж вижу. Я Карабас-Барабас. А, вот он что. Она все виновата, вот. Она меня обманула, она сюда затащила. В общем, всегда женщина виновата. Ты посмотри на него! Ёлкой! Вот и ведь после этого мужчинам! Прекращайте сейчас! Прекращайте безобразие! Ребята, ну что? Ладно, я ухожу. Куда уходишь? Нет. Оставайся и нас с ребятами порадуй. Порадовать? Конечно. Ах, с удовольствием! Давай. Вы думаете, я сюда один пришел? Спасибо. У меня группа поддержки. Ну-ка, давай. Веселые музыканты. Вы где музыканты? Ну-ка, музыканты, выходите. Давай. И Деда Мороза повеселите. Ух, это я прям запросто. Это я прям запросто. Thank you.
Будут, будут, конечно, будут. Что, все сели? Ой, ребята, от такого оркестра у меня ноги у самого в пляс просятся. Хочу плясать. Можно я попрощаюсь с детьми? Да? До свидания. Пойдешь? А то меня там куклы ловишь. Давай, давай, ну, хорошо. Да, да. До свидания. До свидания, дорогая. Ну что, ребята, плясать для вас? Да, конечно! Хлопайте громче, чтобы я слышал! Мандарины и стихи еще.
всех сегодня поздравляю с чудом, счастьем, волшебством, с морозом, дождем, потом вдвоем поем. Замечательно. Слава. Слава, давай. На елке разукрашенной фонарики качаются. У Димушка веселая, подольше не кончается. Елка вытянула ветки, пахнет лесами и зимой. С елки свесились конфетки и хлопушки с бахромой. Мы похлопали в ладоши, стали дружно хоровод. Наступил такой хороший и счастливый Новый год. Здорово! Огнями елка, нас на праздник позови, все желания исполни, все мечты осуществи. Раз, два, три, елочка, аминь. Не буду, замучили, каждый год одно и то же, хочу по-другому. Ничего себе, капризная какая у нас елочка, а? И чем же нам ее порадовать? Чем нас ее удивлять, а? Подарками? Ну, не знаю, нужны ли елочки подарки даже. А что же делать? Надо звездочек позвать. Где звездочки, волшебницы? Давайте, помогайте. Звездочки давайте. Где наши звездочки, волшебницы? Ой, как красиво. Ой, здорово. Новогодний чистый и
зовет в новогодний хоровод. Только замки берите, рук скорее остановитесь. Взяла просто.
Снега сюда. Знаете, вот. А то снега нет. Хоть бы снега нам дал, то чуть-чуть.
Карета. Мишуры. Мишуры. Принеси сюда воды. Ой, знаете, кузами пожертвуй, чтоб мишуры. Кузами получше не так. Что еще дашь? Да воды еще. Чуете эти браслеты? Давай воды. Правоценности свои. Ну ты не знаешь. Давай воды сюда. Женщину раздевай. Ой, подожди. Аккуратно. Нет, аккуратно, да? Да. Ну что, начинаем колдовать? Давай. Так, ой. Ой, ой, пошло. Ой, ой. Заканчивать пора. Много радости сегодня вам желаю, детвора, чтобы вы росли большими, чтоб не знали вы забот. Ну а Дедушка Мороз к вам вернется через год. До свидания, ребята! До свидания! С Новым годом!